Здоровье, москвичи! Если человек кашляет, мы все уверены, у него простуда. А может быть и еще хуже – ковид. Но мы про кашель многого не знаем. Что чаще всего вызывает кашель у молодых людей? Когда надо принимать антибиотики, а когда нет? Когда надо делать КТ, а когда нет? Сегодня развеем все мифы и узнаем всю правду про кашель вместе с нашим экспертом. Жито Алексей Владимирович, врач-терапевт, эндокринолог, кардиолог, кандидат медицинских наук. Мифов про кашель существует множество. Почему он возникает? В интернетах зайдешь, и тебе посоветуют куча лекарств, куча препаратов, куча схем лечений и куча врачей, к которым нужно обращаться, причем разные. Вот сегодня хочется их все развеять и узнать, что правда, а что нет, как всегда с нашими любимыми москвичами. Отлично, с удовольствием поговорим об этой теме, обсудим и развеем все основные мифы. Александра, Да. как дела у вас с кашлем обстоят? У меня хронический бронхит. Ух ты! Да. Поэтому временами он меня настигает. Бывало когда-нибудь такая ситуация, что в самый ненужный момент возникает кашель, и вы сидите и... Да. Сегодня мы развеиваем все мифы и узнаем всю правду про кашель. Я говорю вам утверждение, вы говорите, правда это или нет. Итак, первое утверждение. Кашель – это всегда симптом бактериальной или вирусной инфекции. Но в случае, когда ты поперхнулся, например, наверное, нет. Тогда получается, что нет. Какой правильный ответ? Абсолютно Правда или правильно нет? Александра сказала. Кашель не является всегда симптомом вирусной или бактериальной инфекции. Существует огромное количество разных причин, которые вызывают тот или иной вид кашля. Сухой, мокрый и другие. И, например, хронический бронхит, о котором мы сегодня с вами уже сказали, он может быть вызван в том числе постоянным регулярным воздействием какого-то химического агента. В Москве это могут быть пыль, это могут быть газообразные вещества от машин, от заводов, от фабрик. И, естественно, самое главное, мы не забываем про курение. Курение – это основной фактор риска хронического бронхита. Вы курите? Да. Вот. И еще одна важная причина кашля, хронического кашля – это гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь. Что происходит при ней? Мы можем представить колбу как пищевод. Если забрасывается содержимое из желудка, соляная кислота, то поднимается все вверх и достигает кашлевых рецепторов в гортани, в том числе, и возникает хронический кашель. Здравствуйте, как вас зовут? Александра. Я говорю утверждение, вы говорите, правда это или нет. При любом кашле обязательно пить противокашлевые препараты. Нет. Иногда кашель, он как защитный фактор может выступать, да? Человек поперхнулся, человек вдохнул какую-нибудь пыль, он прокашлялся, и ему хорошо, не нужно лишний раз какие-нибудь фармакологические препараты в себя вдыхать. Нужно сказать, что кашель действительно является защитным фактором. Кашель – это защитный рефлекс в ответ на поступление, в том числе, каких-то инородных факторов, бактерий, вирусов, аллергенов, частичек пыли. И если мы назначаем противокашлевые препараты, они в основном обладают центральным действием, то есть они действуют на головной мозг, в том числе на рецепторы кашля, и блокируют его. Таким образом, принимая противокашлевые препараты, мы действительно, как правило, достигаем того, что человек перестает кашлять, и у него снижается кашлевой порог и частота кашлевых толчков. Но это может быть очень вредно и даже опасно. В некоторых случаях, в частности, если скопилась мокрота в бронхах, и если мы назначаем противокашлевый препарат такому пациенту, то просто эта мокрота застревает, остается в бронхах, человек не может ее выкашлять, человек не может от нее избавиться, и начинается воспаление, вплоть до пневмонии. Утверждение следующее. Если кашель долго не проходит, нужно сделать КТ легких. Может, причина вообще кашля кроется не в легких, к примеру, поэтому самостоятельно себе какие-то диагностические, тем более лечебные, мероприятия, назначать себе лечение, слушать кого-то постороннего запрещено. Если мы проводим самостоятельно себе по своему же назначению компьютерную томографию, то мы можем глубоко заблуждаться. Во-первых, это дополнительная доза облучения. Во-вторых, действительно, количество инфекций, которые мы можем встретить в этих местах, оно достаточно большое, и можно заразиться в том числе коронавирусной инфекцией. Компьютерная томография далеко не всегда может выявить причину кашля. Причину кашля устанавливает врач. На приеме он действительно собирает анамнез, жалобы и уже решает, нужно проводить или нет. А вы сработались? Вы сработались! Благодарю. 3-0! Владимир, при кашле нужно принимать антибиотики, чтобы не возникло хронического кашля. Правда или нет? Мне кажется, что нет.
И опять верно, антибиотики в рамках профилактики хронизации кашля и перехода острого приступа в хронический, они не используются. Антибиотики и антибактериальные препараты назначаются строго лечащим врачом после сбора анамнеза и проведения осмотра. Антибиотики работают только на бактериальную инфекцию. К слову, если мы говорим про инфекционную причину кашля, то в 80% причиной кашля являются вирусные заболевания, то есть вирусы. И, соответственно, на них антибиотики никак не действуют. Алексей, а вот если кашель возникает в неожиданной ситуации, там, когда много людей, и тебе неудобно иногда кашлять, есть какой-то лайфхак, который позволяет избавиться от кашля? Когда человек кашляет и хочет предотвратить кашель, он может задержать на вдохе дыхание и рефлексом уменьшить интенсивность кашлевых толчков. Может помочь. Алексей Владимирович, спасибо огромное за эту интереснейшую лекцию. Москвичи, как всегда, не перестают удивлять нас своими знаниями. И предлагаю сегодня быстренько расходиться, иначе от кашля вам придется лечить уже меня. Потому что очень холодно на улице. Действительно. Здоровья вам и здоровья москвичам. Спасибо огромное, до новых встреч. Спасибо. Есть две вещи, которые не скроешь. Первая – это любовь, вторая – это кашель. Но его можно вылечить, в отличие от любви. Здоровья, москвичи!